Дом черной цельсии в разбитом градуснике. С Ливаном проглотим язык, подорвемся ладоням, поднимем сердце, пути не покажем. Мне страшно признать, что как Петр и Февронья с тобой никогда один гроб не ляжем. Порицанья шалар, от Кашемира до Робы любовь, награда и наказанье любовь. Не для того, чтобы и пусть нету мест на горе в пантеоне, постыдно беречься дружинам варяжьим, позорно признать, что как Петр и Февронья с тобой никогда в один гроб не ляжем. Опоздание скорой, пустой пальто человека в передней. Любовь — это то, что вскрывает поры, и то, что случилось со мною намедни. Да как же беспечен, себя похороним и не почувствуем этого даже. Послушай, давай же, как Петр и Февронья, сегодня попробуем и вместе ляжем. К тебе или к иконе Петра и Февронии, Петра и Февронии, что мы в паровозе, что мы не в вагоне. Сегодня я понял, мне кажется, понял. Без слуха споем, но лица не уроним, а выглядит Бог, так еще и попьяжим. И словно сегодня, как Петр и Февронии, разделим постель.